Почти каждые 10 лет мир сталкивается с чем-то очень знакомым, внезапным, болезненным и, казалось бы, неожиданным. Это не природное бедствие и не вирус, это крах. Финансовый, экономический, человеческий. Сегодня в воздухе снова пахнет тревогой. Биржевые индексы бьют рекорды. Инвесторы уверены, что все будет только расти. Блогеры хором кричат о новой реальности. А если прислушаться, за этим гулом эйфории слышен хруст. Это рынок сгибается под собственной тяжестью. Ставки находятся на исторически низких уровнях уже слишком долго. Деньги дешевые, кредиты доступны, а жадность вновь стала главным топливом. Корпорации занимаются байбеками вместо развития. Инвесторы скупают все, не читая отчетов. Новички на рынке открывают брокерские счета в таких масштабах, что это напоминает ажиотаж перед распродажей. Все это мы уже видели. Много раз. И каждый раз заканчивалось одинаково. Болью. Проблема в том, что пузыри не выглядят как пузыри, пока не лопнут. На пике всегда кажется, что все под контролем. Всегда находятся умные слова, чтобы объяснить, почему теперь все по-другому. Но рынок — это не математика, это психология. А психология масс почти всегда ошибается. Сейчас мы живем в моменте, когда тревожные звоночки звучат все громче. Компании растут быстрее, чем их прибыль. Капитал льется в секторы, не приносящие денег. Акции компаний без выручки оцениваются в миллиарды. Все это признаки перегретости. Но большинство предпочитает этого не замечать. И именно в такие моменты начинается настоящая история краха. История, которую мы уже много раз проходили. Вопрос не в том, случится ли новый обвал. Вопрос в том, что именно станет его спусковым крючком. И именно сейчас стоит вспомнить, как именно работает этот сценарий. Потому что он почти всегда повторяется с пугающей точностью. Финансовые пузыри как фильмы с одинаковым сюжетом, но разными декорациями. Все начинается одинаково. Рынок растет, все довольны, деньги приходят легко. Потом возникает новая идея, которая кажется революцией, за ней массовое увлечение. Затем скептики, которых никто не слушает. Потом внезапный крах. И, наконец, разорение, сожаление и поиск виноватых. Все это одна и та же модель, разыгрываемая столетиями. Возьмем, к примеру, тюльпанную лихорадку в Нидерландах, крах южных морей в Англии, Миссисипский пузырь во Франции, Великую депрессию, доткомовский обвал и ипотечный кризис. На бумаге совершенно разные события. Но если вычеркнуть даты и заменить название, суть остается прежней. Первый этап — это доступные деньги. Центробанки снижают ставки, появляется ликвидность, кредиты раздаются легко. Второй этап — появление новой веры. Это может быть тюльпан, компания, интернет или криптовалюта. Что угодно, во что толпа поверит. Третий этап — массовое участие. Даже те, кто вчера не знал, что такое акции, начинают инвестировать. Четвертый этап — игнорирование рисков. Скептики кажутся глупыми. Пятый этап — вера в уникальность момента. А дальше все рушится. Почему так происходит? Потому что человеческая природа не меняется. Мы жадны. Мы не хотим упустить выгоду. Мы верим, что сможем выйти из игры раньше остальных. Но не выходим. Потому что каждый уверен, что он не как все. И самое интересное, что все это никогда не начинается с огромного взрыва. Иногда достаточно одного слабого щелчка, чтобы вся система посыпалась, как карточный домик. Самый пугающий момент любого финансового пузыря — это даже не сам крах, а момент до него, потому что он почти всегда проходит незаметно. Нет сирен, нет оповещений, никто не бьет в колокола. Просто в какой-то день не удается провести сделку, или банк не успевает продать актив, или один крупный игрок молча выходит с рынка, и все, это именно тот щелчок, который запускает цепную реакцию. Люди начинают нервничать, они пробуют продать, но покупателей все меньше, цены падают, паника растет. Это уже не рынок, это пожар. Так было всегда. При тюльпанной лихорадке все началось с неудачного аукциона. В Южном море с заминки в платежах. В Великой депрессии с перегрева запасов на складах. Никто не кричал «все пропало». Все выглядело как небольшая коррекция, но дальше была бездна. Проблема в том, что финансовая система — это не дом, построенный на камне. Это башня из карточек. Когда один элемент сдвигается, все начинает шататься. И чем выше башня, тем громче обвал. Мы привыкли считать, что угрозы приходят извне. Кризис, война, катастрофа. Но чаще всего пузыри лопаются изнутри. Их убивает не внешний враг, а внутренняя иллюзия непобедимости. Именно поэтому нужно смотреть не только на итог, но и на первопричину, на первый звоночек. А чтобы понять, как это бывает, давай вернемся туда, где все начиналось в цветочный Амстердам 17 века. Самый пугающий момент любого финансового пузыря — это даже не сам крах, а момент до него. Потому что он почти всегда проходит незаметно. Нет сирен, нет оповещений, никто не бьет в колокола. Просто в какой-то день не удается провести сделку. Или банк не успевает продать актив. Или один крупный игрок молча выходит с рынка. И все. Это именно тот щелчок, который запускает цепную реакцию. Люди начинают нервничать. Они пробуют продать, но покупателей все меньше. Цены падают. Паника растет. Это уже не рынок, это пожар. Так было всегда.
При тюльпанной лихорадке все началось с неудачного аукциона. В Южном море с заминки в платежах. В Великой депрессии, да, с перегрева запасов на складах. Никто не кричал, все пропало, все выглядело как небольшая коррекция, но дальше была бездна. Проблема в том, что финансовая система — это не дом, построенный на камне. Это башня из карточек. Когда один элемент сдвигается, все начинает шататься, и чем выше башня, тем громче обвал. Мы привыкли считать, что угрозы приходят извне. Кризис, война, катастрофа. Но чаще всего пузыри лопаются изнутри. Их убивает не внешний враг, а внутренняя иллюзия непобедимости. И именно поэтому нужно смотреть не только на итог, но и на первопричину, на первый звоночек. А чтобы понять, как это бывает, давай вернемся туда, где все начиналось. В цветочный Амстердам 17 века, 17 век. Нидерланды. Одна из самых богатых стран Европы. Время торгового расцвета. Именно здесь начинается история первого финансового пузыря. Его герой – цветок. Не нефть, не золото, а тюльпан. Тюльпаны были экзотикой. Их привозили с Востока. Они поражали формой, цветом и узорами. Сначала их коллекционировала знать. Потом подключились торговцы, и внезапно началась спекуляция. Луковицы тюльпанов стали продаваться как активы. Позже начали заключать фьючерсные контракты на будущий урожай. Один цветок мог стоить как каменный дом на окраине Амстердама. Люди бросали работу, брали долги, чтобы купить возможность разбогатеть. Но спрос был построен не на пользе. Он держался только на вере, что можно будет продать дороже. Это и есть суть пузыря. Он растет не от ценности, а от надежды найти следующего дурака. Когда первый крупный аукцион провалился, рынок сразу замер. Люди начали паниковать. Сделки отменялись, цены падали. Власти попытались вмешаться, разрешили участникам не платить полную цену, лишь штраф. Но это добило рынок окончательно. Цена луковиц рухнула почти до нуля. Люди остались ни с чем. Эта история стала первым громким предупреждением. Если цена полностью отрывается от реальности, катастрофа неизбежна. Но урок не был выучен, потому что уже в следующем столетии на другой стороне Европы созревала еще более масштабная иллюзия – Англия, 18 век. Здесь разворачивается история одного из самых громких крахов. Компания «Южные моря» предлагала инвесторам шанс разбогатеть на торговле с колониями. Звучало красиво, особенно на фоне государственного долга, от которого правительство мечтало избавиться. Компания получила монополию. Началась рекламная кампания. Акции росли бешеными темпами. От сотни фунтов за бумагу до 1000 всего за полгода. Люди продавали дома, брали кредиты, чтобы войти в рынок. Даже Исаак Ньютон, один из величайших умов в истории, попался на удочку. Сначала он заработал, выйдя на росте, но потом, видя, как все богатеют, вернулся, вошел на пике. И потерял почти все. Я могу рассчитать движение небесных тел, но не безумие людей, скажет он позже. Это стало символом всей истории. Но что же было в реальности? Торговля с колониями не приносила прибыль. Испания не давала разрешения на полноценную коммерцию. Доходов не было. Акции росли на слухах и мечтах. А потом крах. После обвала вскрылись махинации, подкупы, фиктивные сделки, коррупция. Тысячи людей потеряли все. Это была экономическая катастрофа. Но, как и прежде, урок не стал прививкой. Потому что в это же время во Франции набирал обороты еще более опасный эксперимент с деньгами. И его автор был человеком, который считал себя гением. Франция, начало 18 века. В стране экономический кризис, долги после войн душат казну, монеты исчезают, доверие к деньгам падает. И вот на сцену выходит человек, который обещает революцию – Джон Ло. Финансист и азартный игрок, он убеждает правительство, что бумажные деньги превыше это будущее. Его идея – создать банк, который будет печатать банкноты, и компанию, которая будет якобы осваивать богатство Луизианы. Так появилась Миссисипская компания. Французы не видели никаких золотоносных шахт или плантаций, но верили, что они где-то есть. Акции росли как на дрожжах, более чем в 9 раз за считанные месяцы. Толпы людей осаждали здание биржи. Капитализация компании составляла четверть всего бюджета Франции. Люди продавали дома, закладывали имущество, чтобы вложиться. Джон Ло стал легендой. Его банк печатал деньги, компания выпускала акции, казна получала деньги. Все круто вращалось, пока не пришло осознание. В Луизиане не было золота. Бумажные деньги опирались на пустоту. Паника разразилась стремительно. Люди бросились обменивать банкноты на золото. Но золота не хватило. Финансовая система Франции обрушилась. Сам Джон Ло сбежал из страны. Его революция оказалась просто иллюзией, замаскированной под новаторство. Эта история показала, если вера заменяет расчет, а печатный станок – экономику, крах неизбежен. Но что, если пузырь возникает не из-за бумажных денег, а из-за безграничной веры в прогресс? Америка – конец 20-х годов. Это эпоха, которую назовут ревущими 20-ми. Машины, радио, электрификация – все меняется, и кажется, что будущее наступило.
Фондовый рынок растет каждый день. Люди уверены, что кризисов больше не будет. На Уолл-стрит царит эйфория. Инвестировать стало модно. На бирже играют все, от банкиров до парикмахеров. Причем покупают акции в кредит. Банки дают заемщикам деньги под мизерный взнос. Хочешь купить бумаг на 100 тысяч? Внеси 10 тысяч, остальное добавит брокер. При росте рынка сверхприбыль, но при падении катастрофа. Мало кто понимал, что за ростом акций нет реального роста бизнеса. Компании уже не тянут такие оценки. Производство замедляется, склады заполняются непроданными товарами, но рынок игнорирует это. И вот наступает октябрь 1929 года. В четверг 24-го начинается паника. Миллионы акций выставляются на продажу. Люди кричат в залах биржи: «Продавайте, пока не поздно». Затем черный понедельник и вторник. За 2 дня рынок теряет треть стоимости. Это начало Великой депрессии. Миллионы людей теряют работу. Очереди за хлебом становятся новой нормой. Тысячи банков закрываются. Это был не просто крах. Это было падение целой эпохи. И оно случилось не из-за войны или катастрофы, а из-за жадности и иллюзий бесконечного роста. И хотя мир оправился от удара лишь к началу Второй мировой, новый пузырь уже начал формироваться. На волне цифровой революции, конец 90-х. Вся Америка говорит об интернете. Компьютеры входят в каждый дом. По улицам ходят разговоры. Ты уже инвестировал в .com. Новый золотой век, как многим казалось, наступил. Люди верили, что интернет навсегда изменит экономику. Индекс NASDAQ растет как на дрожжах. Тысячи компаний с приставкой .com выходят на биржу. У них нет прибыли, часто нет даже выручки, только идея. Но этого достаточно, чтобы получить миллионы долларов инвестиций. Основная метрика – не доход, а трафик. Главное – быть в онлайне. Инвесторы в восторге. Акции стартапов взлетают в десятки раз. Pets.com, WebVan и Toys – все обещают революцию. Компании сжигают деньги быстрее, чем получают их. Идея «захватим рынок, а потом как-нибудь заработаем» стала нормой. И вот наступает март 2000 года. NASDAQ достигает исторического пика – более 5000 пунктов. Затем тишина. А потом резкое падение. К октябрю 2002 года индекс теряет почти 80%. Сотни компаний банкротятся. Технологическая мечта рушится. Безработица в Силиконовой долине резко возрастает. Инвесторы теряют триллионы долларов. Но вместе с крахом уходит иллюзия. Остаются только те компании, кто действительно знал, как делать бизнес. Amazon, Google, eBay. Урок ясен. Даже настоящая технология не спасет от пузыря, если ожидания оторваны от реальности. Но этот урок тоже забыли. Уже через несколько лет надувался новый пузырь. На этот раз в недвижимости. Середина 2000-х. Америка наслаждается ростом. Дома дорожают, банки дают ипотеку направо и налево. Кажется, что недвижимость – это идеальная инвестиция. Люди уверены, если что, всегда можно продать дороже. Банки раздают кредиты даже тем, у кого нет постоянного дохода. Появляется термин subprime – ипотека для ненадежных заемщиков. Финансовые институты упаковывают десятки тысяч кредитов в сложные бумаги и продают по всему миру. Рейтинговые агентства ставят им высшие оценки. Все выглядит безопасно, но под капотом полный хаос. Когда ставки начинают расти, заемщики не справляются с платежами. Начинается цепная реакция. Бумаги, считавшиеся надежными, обесцениваются. Банки несут потери. Крах начинается незаметно, с отдельных просрочек. Но к осени 2008-го он выходит из-под контроля. Lehman Brothers банкротится. Паника охватывает мировые рынки. Правительства в панике вливают триллионы долларов. Уровень безработицы взлетает. Глобальный ВВП впервые за десятилетия идет вниз. Это была катастрофа мирового масштаба. И она доказала, даже самые сложные схемы не спасают от банальной ошибки – игнорирования риска. Но что особенно страшно, даже этот кризис не стал последним. Ведь проблема не в инструментах. Проблема в человеческой природе. Прошло более 10 лет после ипотечного краха. Регуляторы пообещали, такого больше не повторится. Банки стали проверять заемщиков строже. Рынок стал выглядеть безопаснее. Но так ли это на самом деле? Сегодня на финансовых рынках бурно развиваются инструменты, которые напоминают те самые ипотечные деривативы. Только теперь речь о еще более сложных конструкциях. Миллиарды долларов хранятся в индексных фондах, ETF, синтетических активах и производных контрактах. Все завязано на алгоритмах и автоматизированных системах. Инвесторы, не понимая сути, покупают активы, потому что они вошли в индекс. Деньги текут туда, где рост, даже если за ним нет прибыли. Самая тревожная деталь – это общее количество производных финансовых инструментов. Их объем в разы превышает размер реальной экономики, но кто их контролирует? Кто гарантирует, что они не обрушатся, если начнется паника? Проблема в том, что вся система сегодня построена на доверии, а доверие – очень хрупкая вещь. Когда все идет вверх, никто не задает вопросов. Но как только появляются сбои, паника нарастает лавинообразно.
И в этом хаосе выясняется, никто не понимает, где начинается проблема и где она закончится. Похоже, мы снова приближаемся к той самой опасной точке, где история уже не раз делала поворот вниз. У каждого пузыря есть своя кривая. Но если присмотреться, то форма у всех одна и та же. Экономисты, инвесторы, историки, все, кто изучал обвалы, выделяют примерно 7 стадий, по которым неизбежно проходит каждый пузырь. Это не теория, это шаблон, который повторяется снова и снова. Стадия первая – дешевые деньги. Центробанки снижают ставки, кредиты доступны, ликвидность заливает рынки. Это создает питательную среду. Люди начинают покупать активы просто потому, что могут. Вторая стадия – новая вера. Это может быть тюльпан, колония, технология, криптотокен или нейросеть. Появляется мантра – это будущее. Здесь нельзя проиграть. Люди не анализируют, они верят. Третья стадия – массовое участие. Сначала заходят фонды, потом состоятельные частные инвесторы, потом все, продавцы, водители, студенты. Толпа всегда подключается ближе к вершине. Четвертая стадия – отрицание риска. Те, кто предупреждают, становятся занудами. Их не слушают, их высмеивают. И чем громче они говорят, тем сильнее толпа закрывает уши. Пятая стадия – фраза, которая всегда звучит перед крахом. В этот раз все по-другому. Люди убеждены, что старые законы больше не работают, а значит, можно не бояться. Шестая стадия – триггер. Маленький щелчок, слабая новость. Плохая статистика, кто-то крупный выходит с рынка. И вот все начинает рушиться. Паника. Седьмая стадия – капитуляция. Все пытаются выйти, продают с убытками. Вписывают миллионы. Происходит массовое обнуление. Только тогда рынок очищается. И вот самое важное, эта модель работает даже сейчас. Мы просто не знаем, на каком этапе находимся. Но чтобы понять это, нужно прислушаться к голосам, которых сейчас почти не слышно. Один из самых тревожных признаков пузыря – это когда в инвестиции идут все без исключения. На улице, в такси, в парикмахерской обсуждают акции, токены, ставки на рост. Это казалось нормой в 90-х. Повторилось в 2000-х. И вновь в последние годы. Механизм понятен. Вначале заходят институциональные игроки, потом об этом начинают писать СМИ. Потом интерес подключается у блогеров и соцсетей. Затем наступает взрыв популярности. Все говорят о новых возможностях, и кажется, что можно не разбираться, главное не упустить момент. История показывает, когда на рынок приходят новички без подготовки и идут все или ничего, значит система близка к перегреву. Они не анализируют прибыль, не считают мультипликаторы, просто покупают, потому что все покупают. Так было в период доткомов, так было во времена ипотечного бума, и даже Исаак Ньютон поддался толпе. Сначала он продал вовремя, но потом, видя, как все богатеют, вернулся и потерял. Массовое участие – это не всегда плохо, но оно почти всегда означает, что рост подходит к концу. Потому что когда заходят все, покупать дальше просто некому. Но даже на фоне ажиотажа всегда есть те, кто предупреждает. Они не кричат, они анализируют. Но их не хотят слышать. Почему? У каждого финансового пузыря есть не только схожий график, у него есть и свои фразы-предвестники. Некоторые из них стали настоящими маячками для тех, кто умеет слушать. Одна из самых опасных – в этот раз все по-другому. Эти слова звучали на пике каждой мании. При тюльпанной лихорадке говорили, что цветы – это новый статус. В XVIII веке, что колонии дадут вечное богатство. В XX, что технологии теперь всегда будут расти. Следующая фраза – нельзя проиграть. Когда кажется, что актив не может упасть, значит он уже перекуплен. Это говорили про жилье в США, про акции интернет-компаний, про биткоин в 2017 году. Я знаю людей, которые разбогатели на этом. Фраза из толпы. Это аргумент не рациональный, а эмоциональный. Он убеждает не потому, что в нем правда, а потому, что за ним стоит зависть и страх упустить момент. Ты просто не понимаешь новую экономику. С этого начинались оправдания в 90-е. Когда аналитики задавали вопросы, им говорили, старые правила больше не работают. Все эти формулы — это красные флажки. Если вы слышите их вокруг, будьте внимательны. Это не значит, что крах наступит завтра, но значит, что рынок перестал думать, а значит уязвим. Если толпа перестает слушать разумные голоса, это еще полбеды. Гораздо хуже, когда молчит тот, кто обязан был кричать. Одна из самых болезненных тем – это поведение тех, кто должен был следить за рисками. Регуляторов, центробанков, рейтинговых агентств. И именно они слишком часто становились невольными соучастниками пузырей. Перед крахом 2008 года Федеральная резервная система долгое время отрицала масштабы ипотечной проблемы. Ее глава Бен Бернанке публично заявлял, что рынок недвижимости стабилен. Когда крах уже начался, было поздно. Рейтинговые агентства ставили максимальные оценки финансовым инструментам, в которых были собраны субстандартные кредиты. Они были оплачены банками, которые выпускали эти бумаги. Конфликт интересов был очевиден. Политики говорили о всенародной доступности жилья, поощряли ипотеку, игнорировали перегрев.
Аналитики предупреждали, но их отчеты не попадали на первые полосы. Эта история повторяется в каждом пузыре. Кто-то должен был нажать на тормоз, но не сделал этого. Из страха, из жадности или просто по инерции. Самое тревожное, что и сейчас эти же институты продолжают действовать так, будто все под контролем. Но история учит, если игроки не способны предотвратить крах, может быть, кто-то другой предвидит его раньше остальных? Когда все уверены в росте, а рынок на максимумах, появляются люди, которые делают ставку на падение. Их называют сумасшедшими, пессимистами, врагами прогресса. Но иногда именно они оказываются правы. Майкл Бьюри, врач и инвестор, первым начал изучать ипотечные бумаги в середине 2000-х. Он понял, что кредиты выдаются без анализа платежеспособности. Его расчеты показали, все держится на иллюзии. Он поставил миллионы против рынка и долго терпел убытки. Его инвесторы требовали выйти, но он держался. Когда рынок рухнул, он заработал сотни миллионов. Джон Полсон сделал то же самое, но в больших масштабах. Его фонд заработал более 4 миллиардов долларов на обвале. Он увидел пузырь, когда все праздновали рост. Пол Варбург предупреждал об опасности накануне Великой депрессии. Его не слушали. Он говорил, спекуляция приведет к катастрофе. Все сбылось. Общее между ними – хладнокровие, расчет и готовность быть одинокими. Они не шли за толпой. Они задавали вопросы, которые никто не хотел слышать. Они изучали цифры, когда другие читали заголовки. Но у всех этих людей была еще одна общая черта. Они не просто верили, они были готовы к худшему. А вот к чему стоит быть готовым каждому инвестору, если он не хочет повторить судьбу тех, кто потерял все? Многие думают, что избежать потерь можно, просто выбрав надежные активы. Недвижимость, долговые бумаги, крупные компании. Но история показывает, в момент паники рушится все. В первую очередь то, что считалось самым стабильным. Во время ипотечного кризиса 2008-го люди держали в портфелях бумаги с рейтингом AAA, высшей степенью надежности. Это были так называемые CDO, производные от ипотечных кредитов. Но когда рынок начал рушиться, оказалось, что эти безопасные бумаги не стоят ничего. До обвала доткомов крупные инвесторы скупали акции Amazon, Yahoo, Cisco, уверенные, что это новые титаны. Некоторые из них упали на 90%, некоторые исчезли вовсе. Даже недвижимость, которую считали всегда в цене, обваливалась на 30, 40, 50%. Проблема не в активах, а в моменте. Паника не разбирает, хорошая ли у тебя компания или плохая. Все бегут в один выход, и те, кто полагался на священные бумаги, теряют так же, как спекулянты. Вывод прост. Не существует стопроцентно безопасных активов. Важно не только, что ты держишь, но и как ты готов действовать, если рынок внезапно пойдет против тебя. Потому что в таких моментах выживают не те, у кого лучший портфель, а те, кто умеет оставаться гибкими. Но что вообще значит быть гибким? И как это применить на практике, когда все вокруг начинает трещать? Когда начинается обвал, теряют все. Но восстанавливаются не все. Те, кто не адаптируется, уходят с рынка навсегда. Те, кто сохраняют маневренность, выживают и усиливаются. Это правило работает не только на фондовой бирже, но и в жизни. Гибкость – это не просто про деньги. Это про подход. Успешные инвесторы редко полагаются на один источник дохода. У них есть план «Б». Они не держат 100% в акциях, не берут кредиты на пределе. Они не боятся пересмотреть свои взгляды, если ситуация изменилась. Когда в 2008-м все падало, Рэй Далио, основатель одного из крупнейших хедж-фондов мира, держал ликвидность. Он заранее заложил в стратегию просадку. Когда другие продавали на панике, он покупал лучшие активы с огромной скидкой. Гибкость – это также про знания. Люди, которые развиваются, учатся, адаптируют стратегии, почти всегда лучше переживают кризис. Они быстрее реагируют, не боятся менять решения, они не залипают в догмах. И это не значит метаться и паниковать. Наоборот, гибкость – это способность действовать спокойно в хаосе. И все начинается с того, что у тебя есть элементарный буфер безопасности. Один из главных принципов выживания в кризис – это подушка. Деньги, которые не инвестированы, деньги, которые просто лежат и ждут. Они не приносят дохода, зато дарят главное – свободу. Многие считают, держать кэш значит терять возможности, но на деле это как кислородный баллон. Пока все спокойно, не нужен, но когда начинается пожар, без него не выжить. Рэй Далио всегда держал резерв на полгода расходов. Уоррен Баффет перед кризисом 2008 года сидел на кэше. Когда рынок обвалился, он начал скупать лучшие компании по цене в 2 раза ниже справедливой. Финансовая подушка позволяет не принимать решения в панике. Если у тебя есть деньги на полгода жизни, ты не продашь акции на дне, ты не уволишься в панике, ты не будешь делать глупости. Она дает время, а время – самый важный актив в момент хаоса. Оно позволяет дышать и думать. Вот с мышлением в кризис как раз самая большая проблема. Когда все рушится, люди не проигрывают, они сдаются. Страх, суета, шум, давление. Ты открываешь ленту и видишь сотни панических сообщений.
Кто-то пишет «продавайте все», кто-то «покупайте пока дешево». Все противоречит друг другу. Глаза разбегаются, голова гудит, и в такие моменты критическое мышление становится важнее капитала. Пол Тюдор Джонс, легендарный инвестор, однажды сказал: «Ты можешь потерять деньги, но не можешь потерять голову». Это ключевой принцип. Успешные инвесторы всегда действуют по плану. У них заранее прописано, при каких условиях они выходят, когда докупают, на каком уровне стоп. Это не эмоции, это система, а система — это якорь в момент шторма. Важно заранее задать себе вопросы. Что я буду делать, если рынок упадет на 30%? А если на 50%? Какие активы я точно не продам? Почему я держу именно их? Если ты не можешь ответить на эти вопросы спокойно, значит, ты не инвестируешь. Ты просто надеешься. А надежда — плохая стратегия в мире, где каждый шаг может стоить состояние. И в конце всего этого остается один главный вопрос. Мы прошли путь от тюльпанов до токенов. От бумажных иллюзий до ипотечных бомб. История показала, пузыри не похожи по форме, но одинаковы по сути. Рост на вере, пик на эйфории, обвал на страхе, очистка на обнулении. Сейчас мы снова на вершине. Рынки перегреты. Акции компаний с убытками растут быстрее, чем бизнесы с прибылью. Кредиты снова дешевые. Люди снова говорят, теперь все по-другому, и снова игнорируют риски. Значит ли это, что крах неизбежен завтра? Нет. Но все больше признаков говорят, мы где-то близко к очередному повороту. Может быть, это будет плавная коррекция, может, резкий удар. Никто не знает. И главное, никто не может точно предсказать момент. Но можно быть готовым. И это единственное, что действительно имеет значение. Подушка. Психология, план, гибкость, знание, истории. Все это инструменты, которые превращают хаос в возможность. Потому что выигрывают не те, кто угадывают точку входа, а те, кто остаются в игре после того, как все остальные уже сдались. Так что теперь вопрос не в том, будет ли новый пузырь, а в том, готов ли ты, когда он лопнет.